Числа, магазин, даже закрытый, как склад тоже. Насколько платит, полностью за месяц за склад. Насколько я знаю, вот, э, это было там э, рынок пошел, администрация рынка пошли пошли на уступки, потому что существует такая проблема, что э, за услуги берутся деньги каждый день, правильно? Ну, да, я имею в виду местовое. Да. Насколько я знаю, пошли на встречу предпринимателям, сделали обонплату, то есть таким образом это местовое оно стало там намного сократилось, поскольку там и раз, и намного... 22 22 да. Да. Ну, а на 6 дней. 25 это если работает. А а ну, смотрите, даже 3 рабочих дня при максимальном, вот, вот человек 55 гривен в день платит да, за него. Вот 20. вы ему... Нет, не, ну я вообще говорю, ну вот такой же варев, пускай там 55 гривен. Два дня вы ему три сэкономили, 150 гривен, а брони он платит 1000 гривен в месяц. Где математика? Опять же, понимаете как, вот с этой брони есть предприниматели, я не возражаю которые там имеют там, 20 мест, 10 мест или 30 мест. Я не возражаю. Мы рассчитываем из расчета одного торгового места. У нас существует там сколько тысяч с чем-то торговых мест на этом рынке. И у нас вот математика с этой стороны. Есть тысячу мест, и мы за эти тысячу мест должны получать деньги. У вас, вы чуть с другой стороны на это все смотрите, у вас есть ваши объекты, которых вы там торговые, которых вы торгуете. И понятно, что этот объект занимает там несколько торговых мест, и вам приходится платить там, как вы говорите, там тысячу гривен в месяц. Не, ну, Понимаю. вы на наращ...